Альхамдулиллахи вахда вассалату вассаляму аля ман ла набия ба'да. Сегодня с нами би'идниллахи та'аля ряд ученых, аль-аимма. Сразу говорю, не пугайтесь, я только прочту самое важное. С нами, сразу скажу, Ибн Таймия, с нами ад-Дарими, с нами Ибн Батта, аль-Ибана, с нами Китаб аль-Арш, ад-Захаби, с нами Сунна, Абдуллы, с нами Ад-Дур аль-Мансур, Ас-Суюти и те, кого он приводит. С нами Сунан Абу Дауд, с нами Ад-Даракутни, Китаб ан-Нузуль, не Ад-Дарулукутуни, как говорит наш уважаемый правдивый Джарбаев. Потом Таухид Ибн Хузаймы. Ну, сегодня мы, честно говоря, запаслись нормально. Я надеюсь, это я, иншаллах, прочту сегодня за цикл. Также Сунна Ибн Аби Асим, Аль-Хафид Кабир. С нами Аш-Шариа, Аль-Джурри, Ибн Хусейн и Аль-Байхаки, Аль-Асмау ва-Сифат. Аль-Асмау ва-Сифат. Сегодня также я вам продемонстрирую, иншаллах, быстренько, времени у нас мало. Итак, его утверждение. Сначала тема урока. Мы докажем, что насчет Аллах вознесся там и осталось на арше 4 места. 4 пальца, извиняюсь. Осталось 4 пальца. Также скрип трона, скрип трона из-за тяжести Аллаха тоже докажем. Это будет 3-й пункт. И аль-джулюс, ку'уд. Именно из того, как джулюс. Это мы докажем, иншааллах. Также мы ответим на его утверждение. Итак, смотрим его ролик. Переходим к следующему вопросу. В этой же книге Баяну Тальбис аль-Джахмият Ибн Таймият приводит хадис, относительно которого ученые некоторые говорят, что он мавлу, выдуманный, некоторые говорят, что он лаиф, то есть слабый хадис. То есть нет ни одного передания этого хадиса, где ученые его посчитали достоверным хадисом. Все его считают или выдуманным, или же слабым хадисом. Все его считают или выдуманным, или же слабым хадисом. Все его считают или выдуманным, или же слабым хадисом. Ибн Таймия приводит этот хадис. Текст этого хадиса такой: «Инна аршаху ау курсияху васи'a ас-самавати валь арда». Арш и курси Аллаха, они объемлят небеса и землю. «Ва иннаху яджлису алейхи, фама яфлулу минху кадр арба'ати ассаби'». И Всевышний Аллах сядет на этот трон, на этот арш. То есть до сих пор истива был определенный, там находится на арше, а тут уже говорится, что он сядет на этот арш. И этот арш не больше Аллаха размером 4 пальцев. Или же есть другое мнение, которое говорится, «Ма яфлулу минху илля кадр арба'ати ассаби'», что этот арш не больше Аллаха, кроме как на 4 пальца. То есть у нас 2 версии. Или же арш такой же, как и Аллах, или же он больше на 4 пальца. وَإِنَّهُ لَا يَئِتُّ بِهِ أَطِيطَ الرَّحْلِ الْجَدِيدِ بِرَكِبِهِ. И этот трон, он скрипит скрипом нового седла, когда на него садится всадник. Привел мавлу, выдуманный, вымышленный или же слабый хадис в описании Всевышнего Аллаха, на которого нельзя категорически ссылаться. Привел одно. Далее что он говорит? وَهَذَا وَغَيْرُهُ يَدُلُّ عَلَى أَنَّ الصَّوَابَ فِي رِوَايَتِهِ النَّفْيُ. То есть у нас было 2 варианта, где говорится, что Аллах размерами арша, и где говорится, что арш больше на 4 пальца. Где говорится, что Аллах размерами арша, и где говорится, что арш больше на 4 пальца. Где говорится, что Аллах размерами арша, и где говорится, что арш больше на 4 пальца. Итак, что он утверждает? Нет ни одного ученого, ни одного предания, где ученые бы удостоверили, то есть никто из уляма не удостоверил. Он говорит,
либо посчитали его выдуманным, либо его посчитали слабым. Никто из уляма его не удостоверил. Я же приведу ровно обратное. Также он говорит, что все считают его вымышленным, ну или слабым. Также он говорит и делает удивительное, лживое заключение. Он говорит так: у нас два варианта. Он говорит, у нас два варианта. Вот я сразу приготовлю то, откуда он читал. Вернее, не дочитал, сделал тальбис и тадлис. Он говорит, у нас, якобы он говорит, у нас два варианта. Либо, где говорит, что, это то, что я записал буквально, где говорит, что Аллах размером арша, Аллах размером арша. Либо говорит второй вариант, где говорит, что арш больше на 4 пальца. То есть этот Хадаль Муфтари говорит, что якобы Ибн Таймия здесь говорит, либо Аллах как арш, либо арш больше Аллаха на 4 пальца. Больше на 4 пальца. Давайте быстренько эту ложь нашего наиправдивого человека опровергнем. Вот она Маджму аль-Фатава, то, что он читал. Я, конечно, быстренько пошелся к тому, что он читал, потому что нельзя верить тому, что они читают. Итак, у меня страница 199. Вот здесь Ибн Таймия приводит известных имамов, которые обычно приводили слабые хадисы. И он им здесь как бы выражает порицание вот на то, что они приводят слабые. Из них он здесь упоминает Абу Я'лю, Кады Абу Я'ля. Из них он здесь упоминает, говорит, «Вакадалика Абу Али аль-Ахвази» в своей книге «Асифат». И третий, которому он делает рад за то, что он приводит слабые сообщения, это говорит, это Абдурахман ибн Манда. То есть он им говорит, как рад, что они вот приводят слабые хадисы. Потом говорит, и один из тех хадисов, который привел Ибн Манда, Абдурахман ибн, не Мухаммад ибн Исхак, не путайте, Ибн Абдурахман, он говорит хадис Абдул ибн Халифа, известный хадис, который сообщил он от Умара, и так далее, хадис, и так далее, и говорит, и его же передал также Абу Абдилля Мухаммад ибн Абдул-Вахид аль-Мактиси у себя в Мухтар. Он говорит, группа ученых из Асхабуль хадис его послабили. Да? Из них, говорит, Абу Бакр аль-Исмаили. Но потом говорит, однако большинство ученых все же его приняли. Теперь дальше. Вот сам хадис, он уже нам его зачитал, и он здесь говорит, «Валяфдуль атид». Вот этот скрип, он пришел в хадисе Джубейр ибн Мут'има, который передал кто? Абу Дауд. То есть здесь Ибн Таймия говорит, что его передал Абу Дауд. И мы, иншаллах, сейчас покажем, что его действительно передает Абу Дауд. Однако наш обманщик не сказал вот это. Не сказал, что Ибн Таймия сказал, что Абу Дауд передает. Также Ибн Асакир и так далее. Потом он здесь говорит, и также часть этого хадиса передал кто? Имам Ахмад. Это мы тоже приведем. И Вакия, но это по иснаду. Потом он здесь разбирает тот самый момент, то есть, что Господь вознесся на трон, и не осталось ничего из трона, куда бы Аллах не вознесся, кроме как размера 4 пальцев. Здесь Ибн Таймия этому возражает, особенно тем, кто это удостоверил. Вот этот, вернее, не ляф, не само слово, а понимание этого. Вот на этой странице, теперь дальше листаем, то, что не зачитал наш наиправдивейший Джарбаев, вот здесь Ибн Таймия говорит, что لا يمكن مع ذلك الجزم بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أراد الإثبات وأنه يفضل من العرش 4 أصابع لا يستوي عليها الرب. И здесь говорит, невозможно понять, что саллаллаху алейхи вассалям подразумевал, что Господь не вознесся на это маленькое пространство, говорит. Почему? Потому что говорит, вахада ма'на гариб, это странное смысл, это понимание неправильное. Нету никакого свидетельства этому, говорит, в хадисах. Потом говорит, внимание, даль хуа яктады, из этого выходит ан якуна ля аршу, ибо с этого получается, что как будто бы арш больше Господа и величественнее него. Потому что он говорит, «Вахада батиль», и это недействительно. «Мухалифун лиль китаб ва сунна ва лиль акль». Это противоречит книге Аллаха, сунне и разуму. Потом говорит, «Ваяхтады». Также с этого понимается, как будто бы величие арша выше, чем это тоже
неправильно. Это тоже говорит против Корана и Сунни и акалю. И также потом говорит, то есть здесь мы что видим? Что оказывается Ибн Таймия не говорит, что Аллах как арш, или что арш больше него. Он говорит наоборот, это Аллах больше и величественнее, чем арш. И вот на этой странице говорит, здесь же сразу же, «Валь аршу сагир фи азаматиллях». И арш маленький в величии Аллаха. И он здесь приводит хадис и так далее. Здесь мы что видим? Что оказывается Джарбаев, как это подобает его религии, его натуре, обманул, солгал, подтасовал, сделал тадлис, наговорил, приписал обман. Оказывается, Ибн Таймия не говорит, что арш как Аллах или еще Боже упаси, что он. Нет, как наоборот. Ибн Таймия здесь говорит наоборот. Итак, первую ложь мы доказали. Дальше что он говорит? Теперь давайте поговорим о самом хадисе, потому что он сказал, что Ибн Таймия передал выдуманный хадис, никто его не удостоверил. Насчет пальца, да, что осталось 4 пальца. Также скрип трона и тяжесть Аллаха, и также джулюс. Сразу давайте змеи голову отрублю. Насчет того, что никто его не удостоверил. Я вам скажу наоборот. Все саляфу салих его удостоверили. После моего ознакомления с этими хадисами во всех этих книгах, всех их перерыл, и это еще там есть в PDF-формате, я нашел, что хадис этот, именно 4 пальца, который остается скриптом и так далее, его удостоверил Ваки' ибн аль-Джаррах, учитель имама Ахмада и Аш-Шафи'и, раз. Также Аль-А'маш. Аль-А'маш – это А'маш, великий табиин, да? Ученик Муджаhiда и других. Также Ат-Thаури, Суфьян Ат-Thаури. Также Ибн Махди, шейх Ахмада. Также сам Ахмад ибн Хамбаль. Также Абу Ахмад Аз-Зубайри, сподвижник, ученик Ат-Thаури. Также Абу Исхак Ас-Саби'и, тоже табиин, ученик Ибн Аббаса. Также Исраиль ибн Юнус, это шейх имам Ахмада, шейх Ваки'а. Шейх Абдур-Разак ибн Хумама, да, учитель имама Ахмада. Также Абдуллах, сын Ахмада. Также Ат-Табари, Ад-Даракутни, Аль-Аджурри, Аль-Захаби, даже Аль-Хаттаби. Но Аль-Хаттаби, он так, конечно, поздний. Он там так выделил, но это не речь факт, что он удостоверил, да. Также Абу Дауд и даже хамбалийский ученый, который сам Муфауид, но Мар'и Аль-Карми. Я даже был удивлен. Вот эти, вот, если нижних убрать, поздних, да, Мар'и и Хаттаби, но вот первые саляфу салих, первые, все они удостоверили. Теперь спрашиваю, Джарбаев, ты специально это скрыл, или ты на самом деле настолько не знаком с исламской идеологией, что ты даже представить себе не можешь, что вот такие имамы, оказывается, его удостоверили? Сейчас я это здесь приведу, би'идниллахи та'аля. Итак, время идет. Первое, насчет пальц Аллаха. Вернее, не пальца Аллаха, а Аллах вознес, и там остается 4 пальца на арше. 4 пальца на арше. Давайте так. Первое. Откроем мы сунну Абдуллы. Ну, Ад-Дарими я уберу в сторону. О нем я потом поговорю, потому что они его пока, к сожалению, у него к ним что-то есть. Джахмид Аль-Каутари им все-таки вдолбил в голову, что он не заслуживает доверия. О нем потом поговорим. Пока в сторону беру. О нем почитаю я в следующем уроке. Также Ибн Батта. Этих двоих я пока в сторону беру. Давайте откроем сначала Ас-Сунна Абдуллы. Это признанный имам. Это Абдулла, сын имама Ахмада ибн Хамбаля. Абдуллах ибн Ахмад. Открываем. Так, у меня получается 2.3.1 страница. И теперь здесь глава. Спросили, то есть отца его, да, о курсе и то, что Господь сидит, ну, сидит, это будет у нас вторая тема. Теперь, внимание, что говорит Абдулла, внимание. Раайту аби, я видел, как мой отец, юсахиху, удостоверяет, еще раз, юсахиху, удостоверяет хадхиль ахадит. И теперь дальше говорит, вот здесь,
Вот он здесь говорит, но он здесь привел иснад, нам сообщил тот самый Абу Ахмад Аз-Зубайри, Исраиль это Ибн Юнус, от Аби Исхака это Саби'и, имам, и Абдулла ибн Халифа, и здесь это Ирсаль, но в других версиях он от Умара передает. И вот сам текст, «Васи'а курсиюху самавати валь ард», вы знаете перевод, потом говорит, «Иннаху», он сидит, ля яку'уду, об этом у нас будет другая тема, суть, «Фама яфдулу минху илля кайда арба'i асаби». Вознесся, и не остается там пространство, кроме как с размером 4 пальцев. И он издает скрип. Это вот Абдулла ибн Ахмад и говорит, что Ахмад его удостоверил все эти хадисы. Это у нас Абдулла ибн Ахмад. Дальше приведем мы Ад-Захаби. Что говорит Ад-Захаби? Это Китаб аль-Арш. Вот здесь тот же иснад, внимание, тот же иснад от Умара. Хадисом не суть важно. Вот говорит, он над 7 небесами, он сидит и так далее. «Фама яфдуль минху илля арба'ата асаби'». И не остается, то есть после вознесения на арше пространство, кроме как с размером 4 пальцев. Теперь внимание, что говорит Ад-Захаби, вот здесь листаем. После того он здесь привел разные версии, и говорит, вот здесь, «Культу, я скажу, вахадаль хадис сахих», это достоверный хадис. Инда, у кого? Джамаатин миналь мухаддисин, у группы мухаддисов. Его привел Дияуддин, это известный аль-Хафиз, аль-Мактаси, в своем сахихе, то есть считал его достоверным. Так. Потом говорит, «Вахува мин шарт ибн Хиббан». И этот хадис соответствует условиям достоверности Ибн Хиббана. Я не знаю, он привел или, говорит, не привел, но он достоверен по условиям Ибн Хиббана. «Фаида кана хауля иль аимма». Если те имамы, какие имамы? Абу Исхак ас-Саби'и, ученик Ибн Аббаса. Ва-Thawri, Суфьян ас-Thawri, все знают. Валь-Амаш, все знают. Ва Исраиль, это Ибн Юнус, все знают. Ва Абдуррахман ибн Махди, его все знают. Ва Абу Ахмад Аз-Зубайри. Ва Ваки', все знают. Ва Ахмад ибн Хамбаль и другие. Кад талаккау хадаль хадис, приняли этот хадис. Бил кабуль, приняли. Ва хаддасу бихи, и рассказывали. Валям юнкиру, и не отрицали, говорит Ад-Захаби, не отрицали. Валям ят'ану фи иснадихи, и не считали иснад проблемным. Фаман нахну, так кто же мы такие, хатта нункираху, чтобы его отрицать? Ва натахазлаку алейхим, и считая себя более знающим, чем они? Нет. Кто говорит, мы такие? Потом говорит, фандур иля Ваки'а. Так смотрите, говорит, на Ваки'а ибн Джарраха, аллади халяфа Суфьян ас-Thawri, который пришел после Суфьяна ас-Thawri, как бы его ученик близкий, фи ильмихи ва фадлихи, ва кана юшбихуху, и он был на него похож. Факейфа анкара аля далика раджуль ва гадиба ламма рааху кад талауана ли хадаль хадис. Гляньте, как Ваки'а разгневался, когда тот человек этот хадис рассказывал, и немножко там вошел в замешательство там. Ваки' сразу разгневался просто от этого. Вот сколько имамов, оказывается, удостоверил данный хадис. Теперь Дур аль-Мансур, это ас-Суюти. Да, это ас-Суюти. Я почему именно его? Потому что он собрал тафсир Ибн Аби Хатима, Абу Шейха, ат-Табари. Поэтому он для меня чуть выгоднее, чем брать, допустим, весь ат-Табари. Я вот взял его, и он здесь, альхамдулилля, в больших своих... Суть. Вот что он здесь приводит. Смотрим. وأخرج ابن المنذر. Внимание, ابن المنذر, это имам аль-Хафиз Кабир. Ан ибн Джурейдж, от ибн Джурейджа, да, это Абдул-Малик ибн Абдул-Азиз ибн Джурейдж, аль-Хафиз Кабир, аль-Мадани. Ну, сам хадис, потом говорит, что? Вот здесь. Фумма джаласа алейхи, он потом сел на трон, потом говорит, фама яфдуль минху мин кулли арба'i асаби'. И не остается на нем размера или пространства даже в 4 пальцах. И он скрипит, как скрипит новое седло. Кто передал? Ибнуль Мунзир и кто? Ибн Джурейдж. И Ас-Суюти здесь не говорит, слабый или не слабый, не говорит. Просто привел молча. Это кто?
Ас-Суюти, и Ибн аль-Мунзир, и Ибн Джурейдж. Это Дур аль-Манфур. Это что касается у нас хадиса о 4 пальцах. То есть Господь вознесся на трон и занял весь трон, и на троне не осталось даже размер 4 пальцев. То есть он полностью вознесся. То есть арш от Аллаха не свободен. Господь полностью на троне. Это более правильная версия. Версия, где сказано, что не остается, кроме как, она не совсем правильная. То есть илля, там пришло фама, не остается же. Оказывается, что Ибн Таймия просто упомянул этих ученых. Значит, до Ибн Таймии, за 500 лет до Ибн Таймии, оказывается, ученые не просто привели вот эти вот все, еще и удостоверили. Я уже назвал именно саляфу салях. Еще можно привести одно подтверждение. Откроем имам Ат-Табари. Вот здесь Ат-Табари тоже со своим иснадом от Юнуса и так далее говорит «Фама яфдулю минху микдару», и не остается размер даже в 4, или размер с 4 пальцев. Размер с 4 пальцев даже не остается, говорит. И что интересно, имам хамбалитский ученый Мар'и аль-Карми аль-Ханбали это тоже приводит, и что он говорит? Факал аль-Ханабиля, и ханбалиты говорят, амма хадаль хадис, данный хадис, фанахну лам накульху мин анди анфусина, мы его не от себя привели, это не наши слова. Факад раваху аммату ахль хадис, его привели все мухаддисы, внимание, амма, все мухаддисы в своих книгах, в кутубихим, аллати касаду фиха накля аль-ахбари ас-сахиха, которые преследовали приводить исключительно достоверные хадисы. Субханаллах. Мана что говорит? Что это привели все великие мухаддисы, которые считали его достоверным. Вот такалляму аля тауthикати риджали, и которые удостоверили все иснады вот этого хадиса, вот тасхихи турикихи, и все его пути, вараваху, и также передали миналь аимма, и от имамов, и из них имамуна, наш имам Ахмад, и также Абу-Бакр аль-Халлаль, и Ибн Батта, и Ад-Даракутни, и так далее. Потом говорит, и они же его собрали. Потом говорит, вахува хадисун thабит, это достоверный хадис. Ла сабиля иля даф'ахи, нету никакого повода его отвергать, вараддихи, не принимать, илля битарикиль айнат валь мукабара, кроме как упорствуя в невежестве и высокомерии. Потом говорит, вот та'уилю юмкин. Он потом здесь уже допускает ат-та'уиль. Но это сейчас нам не важно, потому что он поздний, сейчас его та'уиль нас не интересует. Нас сейчас его та'уиль не интересует. Мы говорим, что он считает сообщение достоверным. Вот это нас интересует. Суть, что даже муфауида, потому что Мар'и, к сожалению, он не из джахмитов, но муфауида. Он говорил, что мы не знаем ма'на. Это сейчас тема другая. Факт, что сами хадисы, все хадисы, и он признает, что его имамы удостоверили, что его сообщает Ахмад и другие. Даже другой муфауида, даже муауиля, Абу-Хаттаб, вернее, Абу Сулейман аль-Хаттаби, даже он считал, что он достоверный. То есть даже аль-Ашаира его удостоверили. Даже они его удостоверили. Но это позднее, потому что аль-Хаттаби поздний, Мар'и еще позже. Но вот ранние имамы, саляфу салих, за которыми мы идем слепо в их акиде, я уже именно их назвал, они удостоверили, и этого нам хватает. А их я привел после того, чтобы вот даже они это видели. И Ат-Табари тоже привел и умолчал. И дальше начал делать тафсир. Суть, что вот эта гора имамов удостоверила. Теперь где же этот Джарбаев? Теперь он скажет, что все они такие, как он описал Ибн Таймию. Теперь о скрипе трона. Кто-то может подумать, прежде чем зачитать, я кое-что скажу. Я же ведь в 2015 году сам отрицал скрип трона с одним Рафида Ибн Сабаитом. Там была другая ситуация, о конкретном моменте в тахкике Мухаммада аль-Хумайиса. Но сам скрип в целом я почему воздержался от его приема, то есть от принятия? Я опирался на шарх Абу Дауда шейха Абдуль Мусна аль-Аббада.
он поставил под сомнение. И некоторые современные ученые, к сожалению. Но я потом понял, что в таких вот вопросах не стоит делать таклид, идти за современными учеными, потому что многие современные, саудийские особенно ученые, из них даже признанные, шейх Аль-Аббад, шейх Аль-Альбани, они эти вещи отрицают, к сожалению. Конечно, достоинство это их не принято, они ученые, имеют равный иджтихад. Но я когда пересмотрел взгляды уже непосредственно у книг, я нашел ровно обратное, поэтому я принимаю вот это, оставляю современно. Итак, теперь о скрипе трона смотрим. Ну, я уже отсюда читал, в принципе, быстренько сейчас посмотрим, вот так, сразу же, просто, чтобы много времени ваше не отнимать. «Инна лаху атитан ка атити рахли аль-джадид». И он, трон, заскрипит, как скрипит новое седло. Что-то же говорит, «Валь-ард», ну, трон его охватил, «Сумма» говорит, «Джаляса», затем он сел, «Джаляса», вот, сел, «Джаляса алейхи», сел на трон. Это приводит кто? Ибн аль-Мунзир, Ибн Джурейдж. И это все приводит ас-Суюти. Дальше это скрип, потом одновременно тяжесть и джулюс. Сразу три вместе буду он говорит. И скрип, и тяжесть, и джулюс. Китабуль Арш, опять к ней же вернемся. Аллах вознесся, что был слышен скрип у трона. Аль-Захби говорит сахих, и он здесь приводит всех тех, кто его удостоверил. Абу Исхак, Аль-Thаури, А'маш, Исраиль, Ибн Махди, Зубайри, Ваки, Ахмад ибн Хамбаль и т.д. Это все ученые, которые что? Которые удостоверили это. Идем дальше. Абдулла. Ну, это сунна, понятно. Внимание на главу. Текст я читать не буду, просто на главу. Спросили о том, что передается в отношении курси. «Ваджулуси рабби азза ва джалля алей». То есть спросили моего отца о том, что передается о курси, ну аш имеется в виду, здесь именно аш имеется в виду. И то, что Господь сидит на нем. Потом говорит, сразу же, «И я видел, как мой отец удостоверил все эти хадисы». Удостоверил все эти хадисы. И он здесь приводит «Хадатани аби», мне сообщил мой отец. «Ан Абдиррахман», это Ибн Махди. «Ан Суфьян», «Ан Аби Исхак». Иснад безупречный. Внимание, еще раз. «Аби», мой отец. «Ан Ибн Махди», это шейх Ахмада. «Ан Суфьян», это Thawri. «Ан Аби Исхак», это Саби'и. Говорит, что он мудаллис, это болтовня просто. «Ан Ибн Халифа», «Ан Умар». قال إذا جلس تبارك وتعالى على الكرسي, когда Аллах сел на курси, суми'а лаху атитун, был слышен скрип. Вот, тут сразу ряд вещей. И скрип, и доказали скрип, и сидение, и джулюс, курут. Вот, это сунна Абдулла. Он здесь, конечно, много чего приводит, но это Абдулла привел. И это Ибн Махди, Аль-Thаури, Абу Исхак. И он говорит, что папа мой все это удостоверил. Это Ибн Хамбаль. Дальше. Маджму аль-Фатава. Так, мы же ее читали. Извиняюсь. А теперь интересный момент. Теперь Сунан Аби Дауд. Сунан Аби Дауд. Он тоже удостоверяет. А мы знаем, сразу скажу. Абу Дауд, его условие, что если он умолчал о хадисе, у него он макбуль. Если в этой книге Сунан Абу Дауд, если Аль-Бухари, Абу Дауд, если он молчит, допустим, он хадис привел и не послабил его, не говорит там то, там проблема, значит он у него сахих. إذا أورده حديثا فسكت عنه فإنه عنده مقبول يحتج به. ماشي. Теперь что он здесь говорит? Абу Дауд, у меня большой такой томник, вот так вот. Теперь внимание. Так, время идет. Он здесь говорит, внимание, привел свой же иснад, что Господь вознесся на трон. Потом говорит, وَإِنَّهُ لَا يَئِطُّ بِهِ عَطِيطَ الرَّحْلِ بِالرَّاكِبِ. И он, трон, заскрипел, как скрипит седла под всадником. Как скрипит под всадником. И он здесь умолчал. Он здесь, потом, внимание,
он говорит вот здесь вот внизу. Валь хадиф би иснади Ахмад ибн Саид хуа ас-сахих. Он говорит, он не просто умолчал. Му факат яни сакат, баль аккада би тасхих. Он говорит, вафакуху алейхи джамаа. И многие, то есть ученые его тоже удостоверили. Кто? Яхья ибн Ма'ин. وعلي ابن المديني ورواه الله أكبر علي ибн, я вот сюда забыл записать, извиняюсь. Ибн Мадини и Ибн Ма'ин. Ибн Ма'ин. Так. Ибн Ма'ин. Ну и так далее. Это Абу Дауд. Дальше. Это Китаб ан-Нузуль Даракутни. Быстренько открою. Или будет правильно Ад-Дарул Кутуни. هكذا يقول عندنا أحد البقابقة. المهم. Он حدثنا, но свой иснад и т.д. и п.п. Потом говорит, вот здесь вознесся на трон, и был слышен атит, скрип трона, как новый, в смысле, скрип от нового седла. Вот есть новое седло. Он на него сел и заскрипел. Подобно этому вот. И еще даже есть такая добавка интересная. Мин фикалихи, от его тяжести. Это не представляется. Мы просто верим и все. Мин фикалихи. Это же ривай у Атабари тоже. Мин фикалихи. Тамам? Это кто? Адаракутни. Дальше. Ат-Таухид ибн Хузеймы. Открываем быстренько. Времени у нас очень-очень мало. И он заскрипел как от седла. И здесь разбор и прут разные иснады. Это Ибн Хузейма. Быстренько буду, времени у нас очень мало. Я извиняюсь, я буду быстро. Я не могу вам прям подробно прочитать, потому что времени мало. Это все читать нужно время. Иншаллах, дай Бог, как-нибудь будем эти книги начать читать вместе. А пока быстренько будем ломать хребет всякой лжи. Это Сунна ибн Аби Асим. Это, так, иншаллах, коротко так пробежусь. Признанный всеми учеными, это имам Ахлю Сунна Джамаа. Сунна, это у нас Ахмад ибн Амр. О нем говорит Ибн Асакир, мухаддиф, ибн мухаддиф. Потому что он и его отец Амр ибн Дахак, и его дед Дахак ибн Махлад. Все мухаддифы, имамы. Так вот, это Ибн Аби Асим. Он тоже здесь у себя кое-что. Его очень хвалит горячо и Ибн Асакир, и Захаби. Все наши ученые. Все наши ученые. Вот здесь тоже 1, 2, 5 глава, он говорит. И был слышен скрип, как от нового седла. И потом, что? Добавка. Мин фикалихи. Ва инна лаху лаатитан. И у него был, когда Аллах вознесся, был скрип от этого трона, арша, как от нового седла, из его тяжести. Фикаль, что это? Именно вес? Мы не знаем. Фикаль, тяжесть, говорим, как пришло. Это же передал Ат-Табари у себя в Тафсире. Вот Ибн Аби Асим. Кто у нас тут остался? Аль-Аджурри Шариа. Ну, его знают все, нету никакой нужды о нем говорить. Кто это такой? Это Аль-Аджурри, Аль-Хафиз, Кабир, Аль-Муджма алей. Ва иннаху ла яитту атит ар-рахля бир-ракиб. И он скрипит, в смысле, так скажу, издал скрип, как издает скрип новое седло. Как издает. И он здесь приводит разные вариации. Это Аль-Джурри Аш-Шариа. Ну и закончит наш этот список. На удивление, это Аль-Байхаки. Аль-Асма ва-Сифат. Он тоже это привел. Я сейчас не буду говорить за его попытку сделать та'уиль, это другая тема. Мы говорим, что он привел даже того, кто его что удивительно. Он Аль-Байхаки, хоть и имел, к сожалению, некоторые отклонения. Он, во-первых, ученый 5 столетия, ближе к 5 столетию, середина 5 столетия. Поэтому он, при всем уважении, здесь он, к сожалению, отошел. Но он привел тех, кто его удостоверил. Вот смотрим здесь. И он тут говорит, что трон тоже заскрипел, подобно новому седлу. И говорит, и его передал кто? Абу Дауд. Что интересно, вот здесь, он здесь привел тасхих, то есть ученых, которые его удостоверили, и называет ряд ученых. Более того, вот здесь он даже привел Абу Сулеймана Аль-Хаттаби, который имел тоже
не салафитские, не взгляды Ахли Сунна, так скажу. Что говорит? Джа'аляху, он его сделал thабитан, ваштагля би та'вилихи. Он тоже его считал достоверным. Потом он сделал та'виль. Ну, та'виль нас не интересует. Сейчас речь не о та'виле, это поздние ученые, наших та'виль нисколько не интересует, при всем нашем уважении. Суть что? Вот эта вот гора ученых привела. Вот гора ученых привела, именно я уже назвал. Затем его удостоверил Вакия, Аль-А'маш, Ат-Thаури, Ибн Махди, Ахмад ибн Хамбаль, его сына Абдулла, Абу Ахмад Аз-Зубайри, потом Абу Исак Ас-Саби'i, Али ибн Аль-Мадини, Яхья ибн Аль-Ма'ин, Исраиль ибн... Это все салафы салих, это все ранние имамы. Потом после них Ат-Табари, Ад-Даракутни, Аль-Аджурри, Ад-Захаби, Абу Дауд. И дальше такие ученые, которые имели та'виль, как Абу Аль-Хаттаби и кто-то еще был? Мараи. Все эти атрибуты мы не представляем. Пришли, молча принимаем. Как они пришли, так и пропускаем. И теперь, после всего этого, я доказал, привел, почему весь акцент идет на одного Ибн Таймию. Почему все бочки на одного Ибн Таймию? Всем интересно, почему все обвинения, вот эта вся грязь, вот Ибн Таймия сказал джулюс, сидение, он сказал тяжесть, он сказал скрип, он сказал пальцы. Так это они все сказали, он здесь причем, он вообще пришел по 500 лет спустя после них всех. Я даже не привел, я не привел Адарими, я не привел Ибн Батту. Мы доказали, доводы привели, ложь Джарбаева, то, что якобы арш больше, или Аллах там, или как он, ложь мы доказали, Джарбаев намеренно не дочитал, доказали. Теперь понимаете, почему мы его называем